Друзья, привет! Вы на канале Volvo Plus. Там кролики, вся фигня, короче, сами знаете, что надо делать. Друзья, ну, в общем, смотрите, у нас сегодня на повестке дня XC90, старый добрый, по-моему, там 12 года. Ну, это не столь важно. Главное, что платформа P2. Значит, приехал, говорит, у него скрип. Иногда этого проявляется более явно, иногда менее явно. То есть, ну, в зависимости от каких-то погодных условий, атмосферного давления, влажности и, не знаю, как Марс с Юпитером там срослись. В общем, надо это дело проявить. Иногда в салоне это очень громко слышно. Он говорит, что у него дочь даже наушники включает, чтобы это погромче музыку. Но иногда этого прям не слышно практически вообще. Вот сейчас вот я прокатился, особо не слышно. Слышно что-то там где-то вдалеке. Но мы это сейчас попробуем воспроизвести, если получится. Ну, если не получится, будем уже искать так. По методу, так сказать, посмотреть, пощупать, понюхать. В таком духе все. Ну, что, предлагаю сначала прокатиться, а там как пойдет. Поехали. Ну, короче, проявляется это на таких, на мелких кочках. Типа как стойка стабилизатора как будто стучит. Если честно, я не особо слышу что-то там. Вот какие-то щелчки есть, но я думаю, вы вряд ли это дело услышите. Ну вот, не знаю, ребят, если услышали, то молодцы. Сейчас, подождите, тут такой выезд не очень хороший. Вот на маленькой скорости, там километров 20. Поскрипывание такое, постукивание в задней подвеске. Но вот он очень долго не мог это дело все мне продемонстрировать. Вот он приехал, машину мы покатались, послушали, да, звук был. Причем он был очень отчетливо слышен. Ставили машину, может, чтобы сегодня заняться ей на следующий день. Пока она постояла, то ли просохла, то ли температура изменилась. Не знаю, сейчас вот не слышно. Я вчера точно слышал этот звук. И он так проявлялся хорошо. Ну, друзья, ну, нет звука, окей. Поехали, будем уже по месту искать его. Может быть, там что-то осталось. Такое бывает, видите как? Такое бывает. Ну, в общем, фокус не удался. Решили попробовать на месте, покачать. Возможно, что-то мы и услышим. Так, у нас есть специально обученный человек. Ни хера нет. Давай еще побрызгаю. Вчера были лужи. И, ну, давайте воспроизведем, типа, дождик, не знаю, там, что-то побрызгаем куда-нибудь. Ну, вчера было, сейчас вообще тишина. Сейчас забрызгаем все туда. Повысим влажность. Вот туда еще. Куда-нибудь. Короче, намочим сейчас подвеску. Надеюсь, что она заскрипит. Такой скрипостук. Я не знаю, как это назвать. Стучащий скрип. Так. Вон туда еще. Везде. Ну и на суппорт, наверное, надо тоже. Ну что, Егор, попробуем еще раз покачать. Вот начал появляться. Вот. Сейчас, подождите, друзья.
Да. Слышал, да? Да, вот. слышал. Вот. Давай еще туда. Еще давай. Да, Давай вот так вот. Ага. Есть. Да, откуда-то оттуда. Ну все, Ромис погромче сделал, если что. Так, звук провели, осталось его найти. Поэтому я думаю, сейчас мы загоним машину в ремзону и уже там будем искать. Ну, здесь как-то немножко несподручно. Друзья, значит, почему не поставил сразу на подъемник? Сразу скажу, что вчера мы подвеску посмотрели. Вообще-то он приезжал уже 2 раза с этой неисправностью, но он просто не мог показать, продемонстрировать. Поэтому подвеску осматривая, ничего не нашли, абсолютно ничего, все было хорошо. Единственное, что вчера мы сделали, опять посмотрели подвеску, ничего не нашли. И мы, единственное, что датчик корректора фар, он на задней подвеске, как раз вот с этой стороны стоит. Мы его высверлили и посмотрели без него. Он абсолютно там рабочий, все нормально, обратно приклепали, вопросов к нему нет. Вот единственное, что мы вчера сделали, поэтому, и, короче говоря, оставили, сейчас будем искать. Почему я на него обратил внимание? Потому что вот там пластиковая вот эта тяга, штанга, она со временем бывает, что закисает, смазка там в ней вырабатывается и начинает скрипеть очень сильно. Звук очень похож, но это не он. Вот все. Собственно, дальше мы уже сейчас будем ушами слушать, руками щупать. Вот. Так, Егор, качаем. Так. Что-то слышно, да. Где-то с рычага идет звук. А, вот еще на этом, на вот этом регулировочном, на регулировочном еще есть звук. Блин, да этот звук везде. В наушниках вообще по-другому все это слышится. Все, хорош. В наушниках вообще по-другому слышится. Он похож больше на пружинный, знаете, как будто пружина срабатывает. Я сейчас вот до пружины с той стороны дотянулся, и он более отчетливо. Как раз он находится рядом с этим датчиком. Я почему на него вчера сначала подумал. Вот. Сейчас давайте еще раз поднимем, потому что салимблоки не могут так звучать. Еще раз осмотрим пружину более внимательно со всех сторон. Может быть, там что-то найдем. Вроде ровно. Все, ставим лапы и поднимаем. Так, смотрите, вот этот тот датчик, про который я говорил. Вот он, видите? Вот он, пластмассовый. Когда мы его расклепали, он, вот эта вот штанга очень достаточно легко ходила. Просто почему я вот про него подумал еще, что бывает он закисает, как я уже говорил. В принципе, что у нас тут? Стойка стабилизатора, мы ее проверили. Со стойкой стабилизатора, не может быть такого пружинного звука. Пружинный звук может быть, а салимблоков тоже нет, пружинный звук может быть от пружин. Вот я и предлагаю вам сейчас ее осмотреть повнимательнее. Помнится, был один косячок с ними. Как косячок? Не то, что косячок. Проблемка была, я помню, давным-давно. Здесь вот видите, стоят такие демпферы. Ага, вот, ребят, смотрите. Вот если, Ром, отсюда посмотришь, тут видно, как порвалась вот эта штука.
Вот этот демпфер, он, ну, перетерся совсем. И я подозреваю, что, возможно, проблема именно с ним. Видите, он как уже ходит. Ну, первое, что надо сделать, я думаю, это попробовать устранить именно, заменить этот демпфер. Вот, ну, потому что я просто не знаю, что еще может тут скрипеть, пружинный звук издавать. Методом исключения. Если это поможет, здорово. Если не поможет, будем искать дальше. Все, меняем вот этот демпфер, изолятор или инсулятор, как он еще называется по-разному. Что для этого нужно? Нужно, первое, что открутить амортизатор, чтобы у нас появился ход рычага. Открутить, я думаю, наверное, вот этот регулировочный рычаг, но только не там, где идет регулировка, а с этой стороны, чтобы, ну, чтобы нам его опустить и появился доступ вот к этому болту. Откручивая болт, можем опустить уже этот рычаг и освободить пружину. И когда пружина свободна, мы уже совершенно спокойно можем поставить туда ну, новый демпфер. Вот. А новый демпфер есть? У нас где-то есть новый демпфер. Сейчас, подожди. Подожди, Ромис. Друзья, у нас есть новый демпфер. Вот он, новый, оригинальный, хороший демпфер. Ну все, давайте, значит, уже приступим. Так, ладно. Амортизатор сейчас открутим. Есть. Так, ну, у меня тут не очень получается. Я предлагаю сейчас сорвать этот болт. Сейчас вот туда еще брызну каким-нибудь растворителем ржавчины. И будем срывать нормальным пацанским инструментом. Так. О, пошел. Хотел сказать, лишь бы не сломался. Ну, вообще, болты на Volvo очень надежные. Сделаны из очень хорошей стали. Примерно на черепе, да? Ну, да. Ну, конечно, нет, до этого уровня не дотягивает, но все же. Так. И, как вы помните, я говорил, вам надо подпереть этот рычаг, чтобы пружина не улетела в неизведанном направлении. Потом мы уже его плавненько опустим вниз. То есть куда-нибудь подопрем. Вот сюда, например. Вот так мне нравится. Все. Вот он, родимый, вылез. Так, ну что, попробуем опустить. Да, я выключу.
Нет, пружину не ослабил. Надо еще вот этот болт ослабить. Просто ослабить его. Блин, сход развалины не хочется трогать. Как я говорил, уже не очень хочу трогать сход разваленные болты. Попробуем просто ключом подлезть. Блин, не хочет. Ага, дело дрянь. Не хочет. Так, ладно, сейчас попробую другой инструмент. Нашел. Блин, не подлезть. Походу придется сбивать регулировку. Мне надо подлезть к этому болту. Жаль. Ну что ж делать. Вообще ничего страшного, с одной стороны. Ну в том смысле, что в любое вмешательство в подвеску, конечно, надо потом регулировать углы установки колес. А мы в подвеску вмешиваемся уже по-хорошему. Надо будет делать. Что-то не идет как-то. Не идет. Все, прекращаем съемки. Ага. Все. Все, давай снимать теперь. Ты уже снимаешь? Ну ладно, хорошо. Ну да, теперь нам надо вот тот болтик ослабить. Самый геморный. Пошел. Пошел, родимый. Да, все нормально. Так. Ну все, рычаг у нас ослаблен уже. Страшно. Жуть как страшно. Ах ты негодяй какой. Он уперся вот сюда, ребят, представляете? Ладно, может быть мы так подлезем, нет? Нет, так не подлезем. Да, надо этот рычаг ослабить тоже. Разбираем всю подвеску, ребят. Вот это нам еще мешает. Видите? Вот так вот. Хотел по-быстренькому. Чтобы открутить один, ослабить пружину, всю подвеску надо разбирать.
Короче, сейчас зафиксирую вот этот вот рычаг, чтобы открутить этот болт, чтобы снять этот рычаг, и тогда у нас вот этот рычаг, вот этот, на котором пружина, будет уходить вниз. Появится ход. Просто он в это упирается. Стойка пока не нужна, уберем ее в сторону. Так. Да, ну и это тоже давайте, да уж. Все, пусть висит. Все, теперь у нас появился ход для этого рычага, из-за которого, собственно, мы все это дело и затеяли. Ага. Чуть поддомкратим. Вот он. И вытаскиваем болт. Все, легким движением руки пружина у нас должна сейчас освободиться. Должна, но не обязана. Наверное, аморт уперся. Угу. Все. Нет, не все, еще надо. Все, друзья, вот она. Пружину полностью вытаскивать не буду. Уже достаточно того, что вот есть какая-то неисправность. Не факт, что это оно. Но факт в том, что тут она есть. Первое, что надо сделать, ее устранить. Так, а что у нас тут происходит? Видны следы натертости на пружины. Вот если вот с этой стороны посмотрите, вот снизу. Ну, пружина облупилась краской вот эта вот. Но видны следы вот эти ржавые. Вот видите, не знаю. Вот здесь вот видно вам. Вот. Этим местом трется об рычаг. Возможно, из-за этого звук и появляется. Все, ставим сейчас новую вот эту подкладку, прокладочку. Будем кататься. Очень хочется надеяться, что все дело было в ней. Ну и здесь тоже маленькие потертости, но это уже не так сильно. Вот снизу было сильнее. Ну, здесь вот с этой стороны. Вот здесь вот были. Так. Полгода уже человек мучается. Полгода. И вот что самое интересное. Действительно, вчера был такой сильный, громкий звук. Сегодня вообще, ну, вы видите. Я бы туда просто так не полез. Это я уж точно вам говорю. И просовываем ее туда вон. Сейчас. Грязюку чуть надо брать. Давайте-ка я тут продую все, чтобы было песка поменьше.
Честно говоря, мне лень пружину вытаскивать. Чтобы ее вытащить, это надо рычаг полностью опустить. Я думаю, что ничего страшного, если я так вставлю. Туда поглубже я ее. Так, ну что, попробуем. Теперь все собрать на место и посмотреть, что у нас из этого получится. Видите, пружина снизу немножко овальная. У нее есть свои метки. Видите, надо ставить метками, чтобы метки совпадали. Иначе она может стать немножко криво. Так, все. Теперь чего мы делаем? Теперь собираем на место все. Собираем в обратном порядке. Наверное, это все дело нам особо сейчас, чтобы ваше драгоценное время не занимать, мы это быстренько все перемотаем. Все, поставили новый инсулятор. Теперь я уже все рычаги на место поставил, все подсобрал. Осталось затянуть вот эти болты, но учтите, всегда затягивать надо на нагруженной подвеске, потому что салимблоки потом, если их не нагрузить, во-первых, они будут работать в другую сторону, они должны в нагруженном состоянии быть свободным. Вот сейчас я нагрузил гидрошленом, назовем его так. Сейчас его подтяну, просто чтобы держались салимблоки, а потом уже протянем динамометрическим ключом. Все, сейчас просто подтягиваем, чтобы эта подвеска вся... Так, у нас... Да, вот здесь вот туда. Так, здесь есть. Этот болтик есть. А, это надо через удлинитель. Где у нас тут удлинитель? Есть. И вот этот вот. Все. В нагруженном состоянии у нас все салимблоки подтянуты. Ну, еще сейчас хоть развальный рычажок поставим. Не знаю, дотянется, не дотянется. А, да, конечно, вот это же еще у нас. Немножко неудобно, надо взять другой инструмент. Так. Все, сейчас протягиваем динамометрическим ключом. Уже дособерем все и поедем кататься. Так. Это что у нас? Провокационные вопросы? Не, ну хороший вопрос на самом деле. У нас тут болты какие? М12 используются. Общее, так сказать, под М12 80 ньютонов у нас должно быть. Ну вот, я 80 поставил. Да, все нормально. Егор подловить меня хотел. Вообще-то это я тебе должен вопрос был задать. Потому что надо посмотреть, прежде чем собирать. Я-то помню как-то еще. Есть. Не, ну молодец, все равно. Что. Об этом надо всегда помнить и думать. Вот, видите, еще вроде как пистолетом подтягиваем, но не сильно. Ой, есть. Все. А, ну еще у нас вот это протянули, это протянули, это протянули.
Это протянули. Все. А, ну вот это еще у нас. Видите, за счет того, что он большой очень, длинный, у него появляется еще торсионное кручение. То есть, когда очень длинный болт, а резьба на конце, сам болт начинает так же, как пружина, сворачиваться, как торсиончик. Поэтому его надо несколько раз протянуть, чтобы вот этот крутящий момент передался до резьбы. Вот он, видите, вот. Каждый раз я... Вот, все, теперь перестал доворачиваться. Все. Так, ну и... Раз, два, три, 4, 5. И вот этот вот болтик с гаечкой тоже надо поставить. Вот, можете посмотреть, как работают регулировочные рычаги. У нас сейчас, смотрите, отверстия не совпадают. Видите? Ну, немножечко не совпадают. Сейчас мы эксцентриком покрутим. Оп. Видите, можно так сделать, можно так. Вот это эксцентрик регулировочного рычага так работает. Где у нас там? Ага. О, теперь совпадает. Ну его тоже мы сейчас притягиваем. Динамометрическим ключом. Где же он там? Что ж такое-то? Трещоточка уже начала изнашиваться, видимо. Все. Ну и в завершении всего нашего процесса сейчас подтянем вот этот гаечку, как раз регулировочную. Так. Все равно надо будет ехать на сход-развал и там регулировать. Все, друзья. Сейчас опускаем машину. Ну, я сейчас колесо поставлю. Едем кататься. Очень хочется надеяться, что дело было именно в этом. Ну, прям мне очень хочется. Слушаем, друзья. Ну, давай, Егор, покачаем. Вот, тихо. Во всяком случае, пока еще тихо. Здесь тихо. Здесь тоже тихо. Ребят, вообще тишина. Подождите, мы же еще не побрызгали водичкой. У нас же все по-честному должно быть. Сейчас мы создадим условия дождя. Так. Дождик прошел у нас тут, условно. Куда это делось? Так, теперь качаем.
Тихо. Ну, во всяком случае, сейчас тихо все. Спасибо, Егор. Во всяком случае, сейчас тихо. В любом случае, всегда говорю, сделали мы сейчас, ну, у нас особо до этого не проявлялось. Ну, то есть сегодня утром, вчера вечером проявлялся, сегодня нет. В любом случае, надо будет сейчас, отдаю машину, ну, надо, чтобы сделать ход-развал, человек покатался, и если, допустим, все окей, ну, значит, все окей. Если нет, тогда будем продолжать. Вот. Ну, я думаю, что теперь уже все должно быть отлично. Потому что больше тут нечему скрипеть, просто. Металлический вот этот пружинный звук может издавать только вот пружина, ну, колодки ручника. Колодки ручника мы ему меняли тут, пружинки тоже. Ну, в общем, тут все должно быть окей. Так что все. Я думаю, на этом мы закончим сегодня. Я с вами, тем не менее, не прощаюсь. Говорю, до новых встреч. Всех обнял на расстоянии. Аривидерчи, подписывайтесь. Ну, кролики, комментарии. Все. Пока, друзья.